будем приваривать. Соответственно, сейчас прихваточку ставим, поджимаем все это хозяйство и обвариваем. Должно у нас все быть красивенько. Ну вот, работа и закончена. Благополучно мы ушко приварили обратно. Вывели плоскость. Чуть-чуть, конечно, его повело. Пришлось чуть-чуть послесарить. Плоскость у нас четкая. С обратной стороны мы тоже прошли. То есть там трещины, ничего больше нету. Вот, я думаю, будет все это замечательно держаться. Мастерская ВЛ-63. Адрес Промышленная 4. Это рядом с Южным городом. Пишите, звоните, выполняем любые работы. Все контакты будут в описании. Всем пока.